Слышен звук самое большее между первым и вторым цилиндром. Где-то вот здесь вот. Вот это слышно. Сейчас выключаю кондиционер. Нагрузка на двигатель. Это включенные фары и печка почти на все. Естественно, если мы печку убавим, то есть фары выключим, надув. Нагрузка. Включаю кондиционер. Включаю фары. Добавляю воздуха. И вот как только включается кондиционер, он начинает вот так тарахтеть. Но это не компрессор кондиционера тарахтит 100%. Включаю кондиционер.